Расслабьтесь, посмотрите на костер. Огонь этого костра очищающий и обновляющий. Представьте, что вы бросаете в этот костер ваши страхи, сомнения, неуверенность в себе, плохие воспоминания, финансовые долги, а может, это безответная любовь или сердечная тоска и предательство, чувство одиночества, разочарования и все то, от чего вы хотели бы избавиться. Вы наблюдаете за сгорающими неудачами и проблемами. Вы углубляетесь в ваши эмоции и отправляете в костер всю старую боль, спрятанную в вашей душе. А теперь почувствуйте, что вам стало легче.